Всем привет! Меня зовут Артем Костерев, мне 15 лет. И я очень влюбчивый. Я не знаю почему, но мне нравятся почти все девочки. Ну, возможно, потому что такой возраст. Я пытаюсь ко всем подкатить, но в основном получаю отказ. Я обожаю гулять в парке, ну, в основном в компании с пацанами, лажу по заброшкам, по гаражам, а кто меня остановит? Также я бываю иногда грустным, когда мне бывает очень одиноко, потому что я иногда не сплю ночами и тупо сижу в телефоне. И не с кем общаться, из-за этого мне бывает очень грустно. Я также обожаю путешествовать. Путешествую я в разные страны, также по России и в Европе. Я в будущем планирую полностью объездить весь земной шар. Также я мечтаю о машине какой-нибудь прям крутой, навороченной, но сделанной своими руками. Я считаю, что своими руками это лучшее, что только можно сделать. Всем пока!